Welcome to Venice Beach. Да, тут, конечно, тебе не флоридский пляж. Тут прохладно, но красиво, тем не менее. Вот тебе Pacific Ocean. My first ever time viewing Pacific Ocean. Я буду, как у нас был один такой политический деятель, Жириновский или кто-то, он говорит, будем мыть сапоги в Тихом океане. Сегодня я буду мыть кроссовки в Тихом океане. Ура! I'm amazed. So pretty. Как красиво. Вот мы и добрались до Атлантического океана на Тихий. Пересекли всю страну, 5 часов на самолете. Прилетели из Флориды, с восточного побережья США. Прилетели на западное побережье США. Ура! Pacific Ocean. Вау, Venice Beach. Вот тебе и красота. Beautiful. So pretty. Тут swim and surf. Две дороги. Вам куда? Я на океане. Я на Тихом океане. Какая красота. Хочется плакать от счастья. Очень красиво. Полный восторг. Полный восторг. Beautiful. Amazing. I love it. Very fresh. I don't want to get wet. What? I had to run. Вот мы находимся в Venice Beach. Побережье Тихого океана, Калифорния. Калифорния, hello! I'm at Venice Beach, Калифорния. Наконец-то я попала на Тихий океан. Ура! I'm so excited. Очень холодно, страшно холодно, но тем не менее красивые волны, красивая вода, свежий воздух, пахнет рыбой. И еще Марией Ивановной тоже очень сильно пахнет. Но это, как сказать, на любителя. Но красиво, впечатления незабываемые. Этот океан, конечно, очень-очень мощный, очень холодный. Не такой, как наша Атлантика. Октябрь месяц, 2021 год. Я попала в Калифорнию. Ура! I am so happy. Happy camper. Yay!
Так, вот это вид на Санту-Монику, наверное. Вот там горы вдали, хотя сейчас облачно и не видно, но это просто потрясающий вид. На фоне моря там такие в дымке горы. Потрясающе, Венес Бич, как на этом. Я в шоке, как в кино, просто вообще. Я в восторге. Вот тебе и Венес Бич, Калифорния, с видами на Санту-Монику. Оп, surf and swim. Значит, серфа не тут возле этого, потому что тут большие волны, тут как бы волнорез. А swim, people can swim over there. Вау, вот это да! Немножко выходит солнце, но очень холодно. Чайки такие жирнющие. Я в шоке. Вот какая там красота. Солнышко вышло, стало тепло, вышло солнце. Мы идем на пирс посмотреть на океан с пирса. И вот вдалеке это Санта-Моника. Очень красивые пейзажи, горы на фоне моря. Потрясающий вью. Вот тебе пригород LA. Вдалеке там аэропорт, откуда мы прилетели. Там даже летают самолетики вверх, воздух над морем. В общем, потрясающе, конечно. Тут серфингисты делают свои заплывы. Тишь да гладь, на самом деле волны. С пирсом мы забрались на пирс. Вот какой океан здесь зелененький, только бы не уронить телефончик. Очень красиво. Идем на пирс. Идем.